بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام أحمد رحمة الله عليه: ومن لم يعرف تفسير الحديث ويبلغه عقله فقد كفي ذلك وأحكم له فعليه الإيمان به والتسليم له مثل حديث الصادق المصدوق ومثل ما كان مثله في القدر. Значит, имам, рахматуллахи алей, в этом теме, после того, как, значит, мы прошли, значит, урок про кадар, про хадисы, значит, определение, здесь имам, рахматуллахи алей, говорит, что, значит, ман лам я'риф тафсир аль-хадис, значит, кто не понимает, значит, толкование хадиса, وَيَبْلُغُ عَقْلُهُ, и также его разум, значит, недоступен ему, значит, он своим разумом не понимает, значит, смысл хадиса, тогда ему فَقَدْ كُفِيَ ذَلِكَ وَأُحْكِمَ لَهُ, это значит ему достаточно, что ему, значит, достаточно ему верить в этот хадис и смириться с этим хадисом, сдаваться и верить в этот хадис и принимать смысл хадиса. Да? Как Аллах Субханаху ва Та'аля говорит: «Ла юкаллифу Аллаху нафсан илля вус'аха». Значит, Аллах Субханаху ва Та'аля человека требует по мере возможностей. По мере возможностей, значит. Вот. Поэтому тогда, значит, человек, если у него, значит, если не понимает смысла хадиса, то, значит, ему достаточно, да, принимать хадис и верить в этот, верит в хадис. Верит в хадис, это ему достаточно. Конечно же, ему достаточно это. Вот. Как имам Ибн Аби Хатим, рахматуллах алей, и также Ибн Аби Шейба Мусаннафе передают достоверным хадисом, когда однажды Ибн Аббас радиаллаху та'аля был, и перед ним читали, значит, аяты или хадисы, где там что есть, качестве Аллаха Субханаху ва Та'аля есть. Там, значит, качестве Аллаха Субханаху ва Та'аля есть. И этот человек, что испугался такой уже, как уже свое недовольство объяснил, да? Объявил свое недовольство, якобы, что это ему не нравится это. Это не нравится ему, чтобы такие аяты слушать. И тогда Ибн Аббас, радиаллаху та'аля, говорит: «Ма фараку хауляи», говорит, «Яхликуна инда мухкамихи», говорит, «Яджидуна риккатан инда мухкамихи, ва яхликуна инда муташабихихи». Говорит, что они боятся, говорит, от этого? Что они действительно, что они боятся, говорит? Они что? Значит, Коран у нас что? На две, значит. Аллах Субханаху ва Та'аля говорит: «Хуа аллази анзала алейка аль-китаба минху аятун мухкаматун хунна уммул китаби ва ухара муташабихат фа'амма аллазина фи кулубихим зайгун фаyattabi'una ма ташаба минху ибтига'a аль-фитнати ва ибтига'a та'вилихи ва ма я'ламу та'вилаху илля Аллаху ва-р-расихуна фил-илм». Значит, Аллах Субханаху ва Та'аля говорит, значит, что Коран у нас в Коране, значит, аяты на два вида. Есть мухкам и есть муташабих. Что такое мухкам? Мухкам это значит, что понятно. Каждый понимает, значит. Значит, каждый понимает. Аллах Субханаху ва Та'аля говорит: «Я айюхалладина аману кутиба алейкуму сауму кама кутиба алладина мин кабликум». Значит, подобно, значит, что вот пост, поститься, значит. Все понимают, что это аят доказывает на то, что, значит, пост Рамазана, значит, что фард и ваджиб для каждого мусульманина. «Фаман шахида минкум шахра фальясум». Значит, это аят доказывает на то, что человек, который, значит, достиг месяц Рамазана, значит, живой, значит, ему обязательно, что поститься этот месяц Рамазана. Это все понимают. Это что? Вот это мухкам называется. Мухкам это аяты, что понятные, все понимают. А вот здесь аяты, что муташаби. Муташаби это значит, что? Это то, что, значит, некоторые понимают, некоторые не понимают. Это кто только ученые, те, которые обладают знанием, вот для них, что это ясно, альхамдулилля. Потому что в Коране нету, что там, чтобы умма ислама, чтобы они вообще целиком что не понимали этого. Вот. А эти люди что делают? Ахлю сунна валь джамаа, ихний признак здесь, ихний признак, что они делают? Они, значит, берут мухкам, да, а то, что, значит, для них не ясно,
Вот как шейх здесь сказал, ю'минуна ва якбалуна, значит, верят в это, и что? Верят в это, значит, и принимают этого. Аль-иману фа'алейхи, аль-иману биху таслим. Они смирятся с ним, надо смириться и верить в этот аят, значит, то, что для них непонятно. А ахли бида что делают? Ахли бида, ауду билля. Те, которые у них в сердце, значит, есть болезнь, они последуют за свой хава, за свои страсти, за свой бида. Они что делают? Оставляют аят мухкам. Мухкам оставляет то, что для них ясно. Аллах субхану ва та'аля, когда говорит, что, значит, акиму салата, значит, они не делают молитву, они не молятся. А когда дело доходит, значит, хадисы, которые якобы такие, значит, смыслы имеют, туда заходят и там копают уже. Что это значит, почему так говорится, зачем так говорится, такие, значит, что, такие вопросы, у них возникают такие вопросы. Вот поэтому в этом теме Ахли Сунна валь Джамаа, что говорят здесь, в этом у них, значит, что позиция их, и в такие случаи то, что для них не ясно, они что, верят в это и сдаются. Вот поэтому, как имам Хаттаби, рахматуллахи алейх, достоверным иснадом передает в своем книге Аль-Гунья Аль-Калями ва Ахлихи. У него есть такая книга, там в этом книге передает из Мухаммад ибн Хатим аль-Мудаффари, говорит, что однажды Абу Муавия ад-Дарир, Мухаммад ибн Хазим ад-Дарир, это великий ученый, говорит, был, значит, в маджлис Харун Рашид. Харун Рашид это правитель, это был халифа в то время, значит. Халифа, значит, исламского мира. Вот перед ним, значит, начал рассказать Харуну Рашиду хадис. Хадис, который, значит, что? Хадис про Кадар. Что там между Адам и между Муса, что там было, значит, между ними, что? Такое, значит, скажем, что спор, значит, мунакаша. Спор был, значит, когда, значит, друг друга обвинили, значит, Адам и Муса, между ними то, что разговор был. Вот это хадис, значит, что? Рассказал. Вот это хадис, значит, что? Вот это хадис, значит, Абу Муавия рассказал эту хадис. И в этом месте кто был? Был человек, его зовут Иса ибн Джафар ибн Аби Джафар. Это, значит, из семьи, королевской семьи был. Значит, семья родственников Харуна Рашида. Он родственник халифа был. Он говорит, тогда сказал, что как это понять, говорит. Как это понять, говорит. Между Адамом и между Мусой, говорит, столько, говорит, расстояние, говорит. Мы знаем, что между первый посланник после Адама, который пришел, он Нох. Вот между Адамом и между Нохом 1000 лет есть. 1000 лет. А между Мусой и между Адамом столько лет есть. Говорит, как это возможно? Я сейчас не представить уже. Я, говорит, не могу представить, говорит, как это Адам и что Муса встречались они. И тогда Харун Рашид с места прыгнул и на него начал кричать и порицал из своего родственника Иса. Говорит, субханаллах, говорит, что с тобой, говорит? Тебя рассказывает пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и ты это что, противоречишь и что, не принимаешь свои слова и кайф. Почему, зачем? Откуда такие вопросы у тебя, говорит? И вот так говорит, что, вот так повторяет, да, в конце, что Иса ибн Джафар, значит, что, начал плакать и сидел в своем месте, значит. Вот. Вот такие, значит, что были ученые, вот так, значит, относились, значит, с этими аяты, которые для тебя не ясно, ты должен что? Сдаваться здесь и принять, и верить в это аяты, значит. Ты должен что? Верить в это аяты. Вот. Здесь имам, рахматуллахи алейх, здесь говорит, что, значит, в этом случае человеку надо что? Верить, значит, если хадис, который для тебя не ясно, для тебя непонятно, ты должен здесь что делать, значит, верить и принимать, и смириться с этим хадисом. Не надо здесь задавать вопросы, почему, зачем. Это какие хадисы? Подобный хадис, который, значит, Садик аль-Маслух говорит. Имам, рахматуллах алейх, здесь привел, например, значит, хадис Садик аль-Маслух. Хадис Садик аль-Маслух у Ахлю хадис это ясный хадис. Это хадис, который, значит, передает в теме када, предопределение, значит, что Аллах субхану ва та'аля все, значит, сотворил человечество с чем? С предопределением, что Аллах субхану ва та'аля знает. Садик аль-Маслух, то есть правдивый и достойный доверия, значит. Этот хадис, что это хадис? Этот хадис передает все Ахли Сунна, имам Бухари, рахматуллах алейх, имам Бухари, это хадис, имам Бухари, имам Муслим, имам Тирмизи, имам Ахмад, другие передают этот хадис. Этот хадис передавали они из кого? Из Амаш. Амаш передает из Зайд ибн Вахба. Зайд ибн Вахб говорит, что сказал Абдуллах ибн Мас'уд. Абдуллах ибн Мас'уд говорит, что рассказал нам пророк, саллаллаху алейхи вассалям, вахуа садик аль-Мастук, и он, значит, описывая пророка, саллаллаху алейхи вассалям, говорит,
правдивый и достойный доверия, значит. То, что говорит он значит, что правдивый. И действительно он что? Достойный доверия, значит. Да, человек, который достойный доверия, который мы должны верить ему все, что он говорит. Что сказал пророк, саллаллаху «Кала инна халка ахадикум яджмa'у фи батни уммихи 40 йоман ва 40 лейлатан. Сумма якуну алакатан мисля далика. Сумма якуну мубгатан мисля далика. Сумма яб'асу Аллаху малакан фаю'мару би 4 калиматин. Ва юкалу лаху уктуб амалаху ва ризкаху ва аджалаху ва шакиюн ам саид. Сумма янфуху фихи ар-руха». Вот этот хадис. В этом хадисе пророк саллаллаху говорит, значит, инна халка ахадикум. Значит, каждый, говорит пророк саллаллаху, из вас, говорит, все человечество, Адам, алейхиссалату вассалам, до судного дня, те, которые придут, значит, люди, говорит, вот вас, говорит, значит, ваше вот сотворение, значит, формируется, говорит, в своем, значит, утробе матери, своей матери, чреве своей матери, в течение 40 дней в виде капли семени, значит. Вот. Значит, когда, значит, когда, значит, утроб материнский попадет туда вот семена, значит, и там собирается, значит, формируется, что? Халк сотворения человека в течение 40 дней. В течение 40 дней. А потом, говорит пророк, саллаллаху, сумма якуну алакатан мисля далика. Затем, это, значит, это семена превращается, затем он, значит, этот халк столько же прибивает там, чего? Аляка. Аляка это как сгустка крови, значит, как говорят, дамун джамид, муджаммад, кровь, которая, значит, что, как будто, значит, сгустка крови. И потом пророк, саллаллаху, говорит, сумма якуну мудгатан мисля далика. И потом еще столько же, значит, 40 дней видит, значит, что, как мудга это как кусок, значит, мяса будет. Видит, значит, кусочка плоти, значит, подобие такого. Вот таким, значит, 40, и все получается 120 дней. Вот через 120 дней потом, значит, к этому, значит, скажем, что этому направляется ангел. Значит, Аллах Субхану ва Тааля направляет этому, значит, кого? Этот утроб ангела, маляк, ангела, который потом приходит, он, янфуху фихи рух, вдувает в него душу. Вот, значит, вот поэтому, значит, когда, значит, через 120 дней, ее что? Там уже появляется живой человек. Когда, значит, ангел его, этому, значит, его, когда вдувает душу, это уже человек, что? Появляется, значит, что? Этот человек уже живым становится. Этот человек уже живой. Вот поэтому, значит, что? Поэтому говорят, что, значит, когда про ученых, когда спрашивают про аборт, разрешается или нет, они, значит, это, значит, смотрят, они задают два вопроса, значит. Это когда говорят, когда хочешь аборт сделать, значит, это ребенка, который в утробе своей матери, сколько ему? Более 120 дней или меньше? Если меньше, такой хокм будет. Если больше, то это другой, значит. Вообще нельзя, значит, если говорить про аборт, значит, аузу билля, вообще нельзя. Вообще нельзя, значит, ни в коем случае нельзя. Но только там грека, ну, ученые у них там есть подробности, если там есть, значит, необходимо, когда, значит, врачи достоверные, мусульманские, значит, врачи говорят, что, значит, появление этого ребенка, значит, вредит матери, в смысле, эта мать тоже умирает, то тогда это можно, значит, что? Смотреть на этот вопрос. Но когда уже ребенку, если 120 дней будет, это там уже что? Там уже не мани или мудга, или алака, или мудга. Там уже не мани, не капли семени, или там подобие, значит, сгустка крови, или кусочка плоти. Там уже что? Живой человек появляется. Там есть, что, значит, что живой человек уже. 120. Поэтому айда, значит, аль-мутаваффа анха, женщина, которая, значит, потеряет своего мужа, то есть женщина, которая, значит, у нее муж умер, женщина, которая у нее, значит, муж умер, вот ее идда, значит, сколько? 130 дней, значит. Вот, 130 дней, арбаата ашхурин, ва ашара, говорит Аллах Субхану ва Тааля. 4 месяца и 10 дней. 4 месяца, значит, у нас получается 120 дней, еще добавь туда 10 дней, получается сколько? 130 дней. Женщина, когда, значит, умирает у нее муж, вот она, значит, должна терпеть, значит, сколько? 130 дней. Ну, она, если беременная, значит, она освободится, значит, когда ребенок, значит, придет в мир, все, она уже может выйти замуж за кого хочет. Но если еще, значит,
не беременная она должна, значит, терпеть сколько? 120 дней. Почему? Потому что вот в течение, вот в этот срок, 130 дней, потому что ребенок, значит, появляется, не появляется, уже ясно будет, значит, утробе матери есть ребенок или нет, в течение 120 дней уже это ясно будет, что там есть ребенок или нет. И потом 10 дней еще добавим туда, чтобы да, утвердиться, что там есть или нет. Вот поэтому, значит, вот отсюда все выходит, что значит, что появление ребенка, значит, вот в течение 120 дней, после этого дня, значит, ребенок появляется в мир. То есть у себя, значит, в жизнь, у него, как говорят, значит, хаяту рахм. То есть это, значит, жизнь, которая, значит, что он пробудет свое, значит, чреве своей матери, значит, то есть утробный утроб. Вот это хадис, значит, что пророк, саллаллаху алейхи говорит. Вот после того, как, значит, этот маляк, то есть ангел, когда вдувает это туда, в душу, там уже что? Человек появляется. Что? Значит, оживляется там что? Человек. И потом Аллах, субхану ва тааля, юмар, значит, приказывает это ангелу, чтобы он написал 4 вещи, 4 слова. Первый говорит, что? Напиши, говорит. Этого, значит, что, субханаллах? Он еще не человек, субханаллах. Еще ему сколько, субханаллах, есть? Он еще у себя в чреве матери, значит, этот ребенок. И там напишут, значит, первый говорят ему, что напиши его деяния. Этот ребенок, то есть, кто будет, как будет, что будет совершать, значит. Деяния, которые будет совершать, напиши, амаль. Второй риск. Риск, значит, то, что, значит, получит пропитание, значит, риск, который будет ему, напиши это. Третий аджаль, его смерть. Где, когда, в какое время и как будет умирать. Напиши. Четвертый, значит, будет ли это несчастным или счастливым будет. Несчастный будет или счастливый будет. Вот 4, это значит, вот это что? Вот это хадис доказывает на что? На предопределение. Это хадис, значит, доказывает на что? На предопределение доказывает. Что значит человек, субханаллах, Аллах, субхану ва тааля, это значит, мы сказали, что первый раз, значит, Аллах, субхану ва тааля, написал все вот это вещи, все касающие этому человеку, когда, значит, перед тем, что сотворит небеса и земли, 50 тысяч лет тому вперед написал. Еще раз, чтобы утверждать, это как говорят та'кид, еще второй раз, что вот когда ребенок что появляется у себя, значит, вот после, когда ему будет 120 дней, и тогда еще раз напишут его, что вот это предопределение, что его амаль, значит, его деяние, его, значит, риск, и ее смерть, или кто будет он, счастливый будет или несчастный будет. Несчастный будет или счастливый будет. Вот это хадис, машаллах, это хадис, мы верим в это хадис. Что, поэтому садик аль-масдук. Это сказал, это хадис правдивый и достойный доверия. Сказал человек, который он правдивый, садик и масдук, достойный доверия. Сказал, мы верим в этого. Это верим, что пророк саллаллаху этого сказал. Это значит, что каждый человек, который приходит в мир, его предопределение написано, кто будет он. Кафир будет он, лицемер будет он, честный будет, нечестный будет, фасик будет, фаджир будет. Все это, что написано в кадар, предопределении, все написано. Мы этому верим, значит. Мы как этого понимаем, но мы верим, что значит, что Аллах, субхану ва тааля, все этого, что написал. Вот это значит, что акида ахли сунна валь джамаа. Такие хадисы, которые есть, мы верим. Что значит, что здесь не может быть здесь вопросы, что значит, как это, значит, напишется, значит, человеку, что он будет, значит, что? Значит, кафир, да? Вот Абу Лахаб, таббат яда Аби Лахаб. Мы знаем, что Абу Лахаб, он был кафиром. Значит, Аллах, субхану ва тааля, его что? Знал, и написал, и хотел, и сотворил его вот кафиром. Значит, его написали кафиром, еще он где? У себя в утробе своей матери был. Написали, что вот придет, значит, такой человек, его зовут Абу Лахаб, он будет кафиром. Да? И как, значит, Аллах, субхану ва тааля, хотел из него этого куфра, и потом его будет наказать за то, что он был кафиром. Такой вопрос не может быть здесь. Аллах, субхану ва тааля, нельзя его спрашивать, почему этого делает, зачем делает этого. Все. Так Аллах, субхану ва тааля, решил, мы все этому верим. Хотя, алхамдулилля, разумный человек здесь что? Никакого здесь Аллах, субхану ва тааля, значит, что? Действительно хочет из человека, но его не заставляет же. У человека есть у себя что? Желание есть. У человека есть свое что? Желание есть. Человек, Аллах, субхану ва тааля, дал ему что? Он разбирает, где истина, где не истина. Поэтому, если бы Аллах, субхану ва тааля, человека сотворил бы глухим, слепым,
сумасшедшим, значит, нет у него разума, лишил бы у его, этого человека разума, не спаслал бы к нему посланников, не объяснил бы истину, и потом бы его наказал за то, что он не исповедует истинную религию, это другое дело было бы. Но, альхамдулилля, вот поэтому, значит, те, которые лишены разума, или, значит, глухонемые, они что, Аллах Субхану ва Тааля их что? Они прощают Аллах, их прощает Аллах Субхану ва Тааля. Они, значит, что? Их не будет Аллах Субхану ва Тааля наказать. И также те, которые к ним не пришли, Ахли Фатра, те, которые к ним не пришли, а посланники, пророки, они что? Их не будет Аллах Субхану ва Тааля наказать. Потому что у них не было шанса. Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Ма кунна муаддибина хатта наб'аса расула». Аллах Субхану ва Тааля дал, говорим, этому человеку разум. Аллах дал ему фитра. Значит, его, значит, суши с такой натурой этого человека. Есть у него, значит, что? Был, когда этот человек был в ребро Адама, алейхиссалату вассалам, Аллах ему объяснил, что этот человек свидетельствует, что Аллах Субхану ва Тааля, он господство только, значит, касается единому Аллаху Субханаху ва Тааля. Он Господь, Аллах Субханаху ва Тааля. И также его сотворил фитра. Фитра у него, значит, в натуре, значит, есть что, значит, что? Таухид. И ему дал разум. Разум, который он может, значит, разделить, где ширк, где таухид. Есть у него истина, где не истина. И так после этого четвертый ему отправил, не спасал кого? Посланника. Посланника не спасал его языком, его языком, значит. Не только посланника, посланник пришел с книги Аллаха Субхану ва Тааля. И потом он объяснил ему, вот после всего этого, какое у него оправдание может быть у человека, что значит, что? Значит, я здесь, что меня здесь нет у меня желания, меня заставили, что этого делать. Вот поэтому даже разумно, просто логично смотреть, человек, когда, субханаллах, болеет, да, или просто голодный остался, он что, ищет, пишет, что кушать ему, что пить ему сказать, что, брат, ты же веришь, что, ты же, когда вот тебе говорим, что, значит, вставай, намаз читай, ты говоришь, что нет, брат, раз Аллах не хочет, я не буду делать. Вот я не буду этого молиться, да, значит, Аллах от меня что этого не хотел. Вот предопределение написано, что я не буду там что молиться. Ладно, ты, значит, знаешь этого. Когда ты теперь голодный остался, он что, как ауду билля, как животный будет искать ауду билля, не может терпеть. Будет искать, куда идти, что идти, там, найти ему кусок хлеба, чтобы кушать. Когда ему сказать, что, брат, ты сиди у себя дома, да? Там день, 2, 3, 4, 7 дней, месяц, год, подожди, что? Значит, нету у тебя пищи, да, нету кушать. Зачем будешь работать, зачем будешь искать? Сиди у себя дома, да? И ты же веришь в предопределение. Значит, тебе так написано, он что ответит нам тогда? Скажет, что нет, говорит, надо здесь, что сабаб надо здесь. Здесь надо действовать. Если не будешь действовать, тебе никто не даст. Субханаллах. Когда про своего живота думает, у него доказательства, у него, машаллах, такой разумный, такой умный человек. А дело, когда доходит до религии уже, все, он как будто, ауду билля, лишился от своего разума. Вот поэтому, значит, что сахаби, когда сподвижники, когда сказали, что, значит, когда пророк, саллаллаху, Сурат ибн Малик говорит, пророк говорит, мы вот будем действовать, значит, это то, что действовать будем, правоветные деяния будем совершать. Да, вот совершать. Мы будем действовать, значит, в чем? Делать, что, значит, мы сами будем этого сотворить. То есть нету там предопределения. Или там есть предопределение, что, значит, что к чему будет. Тогда пророк саллаллаху сказал, что нет, говорит. Каждый у вас, что написано его предопределение, значит. Тогда пророк сказал, что а зачем тогда деяние? Зачем тогда, значит, что нам действовать? Тогда пророк саллаллаху сказал, что и амалу говорит, куллю муяссару лима хуликаля. Значит, действуйте, говорит, ибо все, значит, что? Все, значит, действуйте, говорит, все, значит, что? Аллах, субхану ва тааля, облегчает человека, значит, что? Муяссару лима хуликаля, значит, если он из Ахлю рай, значит, если он, Аллах, субхану ва тааля, его сотворил му'мином, то Аллах, субхану ва тааля, его облегчает совершать праведные деяния, которые совершают му'мини, которые будет причиной войти им куда? В джанна, в рай. Вот видите, вот у них наоборот, не лень появился, наоборот, стремление еще появился. Когда человек этого думает, у него еще стремление появляется, что, значит, еще больше будет совершать праведные деяния. Чтобы что? Хорошее мнение, чтобы быть хорошим мнением, чтобы
чтобы он был чтобы он действительно мумин, муслим, и Аллах Субхану ва Тааля сотворил его для чего? Для рая. Вот чтобы больше, значит, совершал хорошие праведные деяния. Да? Вот это, значит, это делает человека еще больше, чтобы совершать праведные деяния, чтобы, значит, понял, чтобы, иншаллах, по воле Аллаха, чтобы он был, Аллах Субхану ва Тааля для него облегчил дорога рая, дорога мумина. Вот. Значит, это хадис, альхамдулилля, в этом хадисе никакой, значит, альхамдулилля, шубха не должен быть. Это хадис точно, мы верим, что пророк, саллаллаху алейхи этого сказал. Предопределение написано, каждый, значит, и каждое, вот, что его деяния касается его деяний, и его риска, и его смерти, и его счастья или несчастья, все это Аллах Субхану ва Тааля написал. Но это не делает человека, чтобы он что? Оставил деяния и потом что? Опирался на предопределение. Нет. Это, наоборот, человека делает еще больше, что стремление, у него появляется стремление, и больше еще, что у него, значит, праведные деяния еще больше будет, увеличивает эту, значит, свой баланс, как говорят. Вот. А если человеку непонятно это хадис, он должен сказать, что «Сами'на ва атана», значит, пророк сказал эту, все, мы слушали этого и подчиняемся, и повинуемся пророку, саллаллаху алейхи. Не надо быть, как это, аузу билля, это дахри, это атеист, это шайтан, это, аузу билля, бид'атчик, подобие кого Амр ибн Убайд ибн Кайсан, который, значит, был такой человек, значит, да, Амр ибн Убайд ибн Кайсан был такой человеком был, значит. Амр ибн Убайд ибн Кайсан, он, значит, учился у кого? У Хасан аль-Басри. Он учился у Хасан аль-Басри. Он был учеником Хасан аль-Басри. Да? Учился у него. Даже Хасан аль-Басри говорит, что значит, как, говорит, хорошо вот этот, да, молодой человек Амр ибн Убайд говорит, если будет держаться в этом же духе, у него очень большой блик ученый получится. Если что, не будет что-то зайти такие фитна или смуты или новшества. Видите, какой тоске дает ему Амр ибн Убайду? Такой тоске, такой рекомендации дает. И Хафс ибн Гияс, один из ученых, говорит, что значит, меня, говорит, когда описывали людей, да, хорошим описанием описывали, я когда встречался, видел, что не так уже, чересчур уже, да, его больше описывали, значит. У него нету таких описаний. Но когда меня описывали про Амр ибн Убайд, что он такой, значит, абид, поклоняется Аллаху, постоянно в мечети, постоянно постится, я когда встретился, я видел, что у него еще больше такие хорошие деяния у него есть. Видите? Даже вот этого, что такие рекомендации давали такие ученые. Сегодня же есть, да? Есть люди, которые, как вы про такого человека говорите, что этот человек является учеником Альбани, или учеником Ибн База, или учеником Ибн Утаймина. Субханаллах. Смотрите, ученик Хасан аль-Басри, учился у него Хасан аль-Басри. Хасан аль-Басри рекомендация дает, как говорит, хороший, этот говорит, вот этот Амр ибн Убайд, говорит, да, из него, говорит, великий ученый получится, говорит. Но на самом деле, кто был этот Амр ибн Убайд? Хасан аль-Басри-то не знал, когда после смерти Хасан аль-Басри, он, значит, изменился, аузу билля. Он, аузу билля, чуть не стал кафиром, если он не стал действительно. Да? Как говорят, Яхья ибн Маин говорит, он был атеистом, говорит. Ахмад ибн Хамбал говорит, был бруном, говорит, каззабом был, говорит. Да? Вот он, смотрите, как Ибн Хиббан в своем книге Маджрухин, и Хатиб аль-Багдади в своем книге Тарих аль-Багдад, Ибн Касир в своем книге Аль-Бидая Нихая достоверным иснадом передают из Убайдилля ибн Муаз, из своего отца Муаз ибн Муаз Амбари, говорит, что, значит, я слышал, говорит, ушами Амр ибн Убайда, когда слышал вот это хадис Садик аль-Масдук, да, Садик аль-Масдук, мы читали сейчас вот это хадис, сказали, что мы мумины, мы слышим этого и подчиняем, значит, повинуемся пророку Мухаммада, саллаллаху алейхи вассаляма. А этот Амр ибн Убайд что сказал? Мы сказали, что это хадис передает Амаш из своего шейха Зайд ибн Вахба, Зайд ибн Вахб передает из Абдулла ибн Масуд, пророк, саллаллаху алейхи, и, конечно, Расул, саллаллаху алейхи, от кого передает? С Аллаха, субхану ва та'аля. Амр ибн Убайд говорит, Аллахи говорит, «Лау сами'ту Амаша, говорит, ла ярвихи, ла каздаптуху». Если, говорит, я слышу Амаша, что он говорит, рассказывает вот это хадис, я его считаю, что врет он. Что Амаш, он врет, он неправильно говорит.
А если говорит, я слышу это хадис из Зайд ибн Вахба. Зайд ибн Вахб это великий ученый. Он был мухадром. Мухадром что? Значит, он родился во время пророка, саллаллаху алейхи, и хотел приехать к Мухаммаду, саллаллаху алейхи, но ему не дано было, значит, встретиться с тем Мухаммадом, саллаллаху алейхи. Когда приехал, уже что? Понял, слышал, что пророк, саллаллаху алейхи, скончался. Вот таким великим ученым был. Говорит, если я, говорит, слышу это хадис Зайд ибн Вахба, лама аджабтуху. В одном риваяте лама аджабтуху, в одном риваяте лама ахбабтуху. Значит, я не приму от него этого. Вы сказали, что иман, надо верить, надо принимать. Он говорит, что я не приму от этого человека. Зайд ибн Вахб, хотя он великий ученый, но я это не приму от него. Если говорит, самиатуху мин ибн Мас'уд, лама кабильтуху. Если я слышу это хадис ибн Мас'уда, Ибн Мас'уд сам приходит ко мне, говорит, что вот Амр, это хадис, я говорю тебе, принимай, я скажу, нет, я от тебя этого что не приму. Если я прямо говорю, меня если удается встречаться с пророком, саллаллаху алейхи, и буду слышать его прямо своими ушами с пророком, саллаллаху алейхи, ларадаттуху. Я что? Я не приму. Ларадаттуху значит что? Значит, что отрицаю, я не принимаю эту хадис пророка, саллаллаху алейхи. Я прямо его лицо скажу, что я эту не приму от тебя. А если слышу Аллаха, субханаху ва тааля, якулю хада, если он скажет вот эту хадис, я скажу Аллаху, субханаху ва тааля, ма аля хада ахатталь митака. Значит, мы с тобой не на это договорились, сауду билля. Значит, ты нас не взял договор на это. Видите, ауду билля, какой значит, ауду билля, муптади, бид'атчик, ауду билля, какой врун. Как говорит, значит, Яхья ибн Маин был атеистом, ауду билля, бид'атчиком был. Даже что, ауду билля, что обсуждает того, Раббуль Аламин, Аллаха, субханаху ва тааля, ауду билля, ауду билля. Вот после этого, когда передал вот эту Ибн Катир, рахматуллах алейхи, в своем книге Аль-Бидая ва Нихая, говорит, وَهَذَا مِنْ أَقْبَحِ الْكُفْرِ لَعَنَهُ اللَّهُ إِنْ كَانَ قَالَ هَذَا وَإِذَا كَانَ مَكْذُوبًا عَلَيْهِ فَعَلَى مَنْ كَذَبَهُ عَلَيْهِ مَا يَسْتَحِقُّهُ. Говорит, имам Ибн Катир говорит, что вот это изречение Амр ибн Убайда сами из противных, сами из плохой, сами из ужасных видов куфра. Да проклят его Аллах, субханаху ва тааля, если действительно он сказал вот эти слова, значит. Если он действительно вот эти слова сказал, то пусть проклят Аллах, субханаху ва тааля, этого человека. Да проклят Аллах, субханаху ва тааля, этого человека за эти слова. Но если не сказал, то Аллах, субханаху ва тааля, пусть сам будет судить человека, который, значит, что? Передумал эту историю, значит, с кого? Передумай этого. Но что, если, самое главное, если он говорит, действительно сказал вот это слово, вот это изречение, да проклят, говорит Аллах, субханаху ва тааля, этого человека. Вот такие были бид'атчики. Давайте не будем, как эти бид'атчики, ауду билля. Но также, видите, что этот хадис, значит, на что доказывает? Это вот история вот этого Амр ибн Убайда, да? Поэтому сегодня есть там, да, когда говорит про кого-то-то, говорят, что, значит, как говорить про этого человека, когда он является учеником Альбани? Нет, быть учеником и потом измениться, это не значит, что он уже что недоступен, значит, все, ему разрешается все, что делает. Нет, да если хоть Альбани это ошибается, мы должны про него говорить, не только ученики, или ученики Ибн База, или Ибн Утеймия, другого, значит. Мы будем смотреть не то, что значит, да, действительно, это обязательно смотреть на его шейхи. Но его, самое главное, мы должны смотреть на его манхадж. На его манхадж. Если видим, что он ошибается в этом манхаде, в идеологии, в убеждении, это значит, он, кто бы ни был он пусть 500 лет будет учиться у Альбани. Да? Это ему ничем не поможет, ауду билля. Видите, Хасан аль-Басри, великий ученый, табиин, встречался вместе Абу Хурайра, вместе Анас ибн Маликом сидит. У него учится Амр ибн Убайд, и в конце таким человеком стал. Поэтому, значит, не надо, значит, быть, значит, сказать, что-то говорить. Нет, он же ученик Альбани, он же ученик Ибн База, он же ученик такой-такой. Кто бы он ни был, да будет 500 лет будет учиться у Альбани, субханаллах. Видите, если у Хасана Басри его ученики, если ошибают, в такое положение они попали, что говорит потом после учеников другого, значит, помимо этого Хасана Басри другого, значит.
В общем, здесь, значит, в этом теме, значит, нам надо, значит, имам говорит, «Ваман лам яриф тафсир аль-хадиси ва яблугу аклуху фахот куфия далика». Значит, кто не понял, значит, растолкование хадиса, ему достаточно, значит, ему надо сказать, аманту кабильту, значит, я принял и я верил, говорит, должен говорить. Пусть не будет говорить, как этот аузу биля, этот врун, бид'атчик, каззаб, это Амр ибн Убайд, что я не приму, я этого не подобие такого аузу биля. Мы примем и верим в этого, скажет, подобие хадис Садик аль-Маслук, значит, правдивый, достойный правды, значит, такого, подобие хадиса Кадар или такого. Иншаллах, остальное завтра продолжим. Ва альхамдулиллахи раббил аламин, ва салату ва саламу аля Мухаммадин, ва аля алихи ва асхабихи аджмаин.